Души искорки. Заснули люди, проснулась беда. Вылезла из-под мешков с ярмарки привезенных хворь невиданная. Тихо серой мышью в жилище заползла. Потянулась зубами к ниточкам, где жизнь человеческая крепится. И перекусила разом 3. Не проснуться поутру охотник смелый, жена его добрая, красивая и мальчонка, совсем еще маленький, хоть и старшим братом названный. Когти черные, зубы острые, глаза жадно глядят. Не насытился дух болезни. Полетели души искорки в темное небо, одна за другой. Оборачивались, с тайгой безмолвно навеки прощались. И солнце, жизнь дарующее, густой туман проглотил. Разбежалось оленье стадо, некому стало пасти. В несколько дней опустело стойбище. Лишь внучка с бабушкой вдвоем против страшной хвори остались. «Впусти меня, старуха!» — рычал дух болезни, колотил градом глухо по равдужным стенам чоры. «Нет ваших смелых охотников больше! Нет ваших сильных оленей! И вас заберу! Впусти!» Захохотал, завыл, но не погас еще огонь в чоре. Еще звучит бубен, громче прежнего поет, призывает духов рода крепкого. И встают души искорки в круг, тьму зловещую не впускают. Жизнь веточку зеленую, тонкую, что корни даст, деревом крепким прорастет, охраняют. Песня бубна в тайге звенит. «Приходите, духи-помощники! Хворь гоните туда, откуда взялась! Смерть чужую от наших земель, да подальше!» Вышел из леса кияга-медведь. В круг вступил токи лось. Загремело ночное небо. Завязалась борьба не на жизнь, а на смерть. Длилась последняя битва до утра, пока не вернулось солнце. Хворь бежала, поджав лысый хвост. Бубен смолк. Огонь догорал, отпуская последние искры. «Хулине!» — позвала бабушка слабым голосом. «Что, упэ?» — спросила Кандакан шепотом, вылезая из-под шкуры, где ей велели спрятаться. «Вот, возьми». Бабушка сняла с шеи маленький розовый камень, висевший на шнурке серебристых оленьих волос. «Это оберег. Он приносит удачу». Кандакан протянула руку. Холодный камушек согревал ладонь. «Будь смелой, Кандакан. Не забывай, кто ты есть», — еле слышно выдохнула бабушка и умолкла. Ее зеленые глаза, видевшие много долгих счастливых зим, закрылись.